С Днем Победы, дорогие друзья! Салют! Город Екатеринбург. В этом году салют запускают с разных точек города Екатеринбурга, с 3 разных мест, чтобы не было скопления народу. Данный салют запускают с парка имени Маяковского. Также одновременно запускают салют, но, к сожалению, мы не можем его увидеть. Говорят, намного красивей и, естественно, дороже с Динамо. Салют можно посмотреть в самом центре Екатеринбурга. И еще какое-то место. Врать не буду, не помню. Обещали 30 залпов. Такой скромный салют должен быть. По открытым данным, салют обошелся городу 10 миллионов рублей.
Торговый центр Комсомол. Съемки ведутся Екатеринбург, район ЖБИ. Салют начался в 23:00 по екатеринбургскому времени. Ну, по московскому, естественно, в 21:00. Можно уже видеть, что больше 30 залпов. Салют. Район Синие Камни.
Надеюсь, вам понравилось.